Когда мы стали думать, что же выделяет новую печку от компании Aston из общего ряда других печей. Ну, смотрите, печка стальная конвекционная. Таких печей на рынке много. У печи огромное топочное стекло и огромная же топочная камера. Таких печей на рынке тоже много. Также у печи присутствуют все современные регулировки. Подача воздуха на стекло, подача воздуха под колосник и даже вторичный дожик. И этого, по сути говоря, в печах современных тоже присутствует. Когда мы все это, скажем так, свели в единое и поняли, что все это всего лишь за 50 плюс-минус тысяч рублей, у нас сложилась, скажем так, картинка. Это недорогой отопительный камин для дачи загородного дома за очень-очень вменяемые деньги. Сегодня мы с вами его вместе, скажем так, обозрим. На видео посмотрите, как он выглядит поближе, какие у него размеры, что поподробнее внутри него. Поэтому заваривайте чай. Приступаем. Что, начнем с мощности. По мощности у нас печка на 11 киловатт, это примерно 200 кубических метров. Переведем в квадратные метры для простоты. Это примерно до 80 квадратных метров отопления при высоте потолка примерно 220-240. Ну, вообще, высота потолка действительно у всех разная, а объемы это все-таки ширина, глубина, высота, напомню, если кто-то вдруг забыл. Нормальный режим работы таких печей это примерно 50 квадратных метров, то есть диапазон 50-80 эта печка закрывает. Теперь рассмотрим печку поближе. Печка у нас высокая, жарко стоит, жарит. Соответственно, можно смотреть, я высотой 1,80 м, насколько я правильно помню. Можно посмотреть детально. Печка у нас высотой 1,20 м, почти что 4. Прям действительно высокий отопительный прибор. Что в этом интересного? Ну, смотрите, допустим, у вас очень высокие потолки и низкие печки смотрятся, ну, скажем так, как гномики. А печки высокие будут выглядеть внушительно, интересно, ну и действительно, можно сказать, премиально. Теперь посмотрим на сам форм-фактор печи. Печка у нас необычная, она прям по названию пристенно-угловая. Если мы посмотрим сверху, она такой восьмигранник. То есть печка хорошо встанет как в угол помещения, как у нас в магазине, так в принципе и у стены. Встанет она замечательно и удобно. Занимает она не так много места, то есть печка вытянута вверх, а не в ширину, и поэтому много места в пространстве она попросту тоже не съедает. Тоже плюс, кайф и интересно. Печка у нас конвекционного типа, она стальная. В чем здесь плюсы? Конвекционные печки греют воздух. Воздух очень теплопроводная среда, он очень быстро нагревается. Расшифруем. Растопили и в принципе через полчаса уже первично очень даже неплохо так тепло. Через час тепло в очень большом объеме помещения. Воздух через печку, через стенки, вот через эти отверстия циркулирует. Касаться не хочу, потому что если вентиляторы крутятся, значит здесь у нас в пределах 100 градусов. Соответственно, вот из этих отверстий выходит горячий воздух, ну и, соответственно, хорошо греется большой объем помещения. Дальше смотрим. По дымоходу. Дымоход у нас верхний. У нас здесь подключение находится высоко, поэтому используем именно его. Но при установке, собственно, сами обратили внимание, что точно так же присутствует возможность заднего подключения. Соответственно, что универсально? Хотите так, подключайте, как вам технически удобно. Верхний, единственное, что всегда чуть-чуть получше, потому что тяга становится немного побыстрее и попроще. Ну, там уже смотрите вам по месту. Так, рассматриваем печку дальше. Боковые стенки печи. Тут у нас керамическая плитка. Собственно, это классика стальных конвекционных печек. Есть печи, у которых эти боковые стенки, они каменные, есть те, у которых, собственно, керамическая плиточка. Печь у нас недорогая, поэтому здесь керамическая плитка. Но есть модификация у этой печи сразу с каменной плиткой. Выглядит она будет подороже, поинтереснее, поэтому, если что, обращайтесь, подберем. Но сразу маленький лайфхак. Крышка у печи откручивается, плитка достается. Не нравится вам такая плитка? Так, пожалуйста, заедьте в общестроительный магазин, купите другой керамогранит, достаньте эту плитку, вставьте, что вам больше нравится, и играйте с дизайном. Тоже прикольное, собственно, такое универсальное, хорошее решение. Идем дальше. Верхняя плита у печи. Здесь у нас конвектор, такой достаточно большой, но дует он, видно, хорошо, но верхняя плита нагревается сильно. Вентилятор, еще раз, да, скажу, крутится, значит, здесь все равно очень-очень горячо. Что-то ставить на печку. Телефон, скажем так, лучше не оставлять. Расплавится, придется покупать новый.
Но зато печка действительно, опять же, отдает не только конвективное тепло, а еще отдает тепло корпусом. То есть излучает очень много тепла, что хорошо даже для домов таких как срубы, скажем так, кирпичные дома, газоблочные. То есть печка прям хороший излучатель тепла. Идем дальше. Что мы видим по лицевой стороне печи? Ну, наверное, всем сразу видно. Прям огромная, крутая панорамная дверка. Обратим внимание, такие дверки называются призматическими. У нас есть большое лицевое стекло и два маленьких боковых. В чем, скажем так, кайф данного решения? Когда печь стоит у стены, вот я сейчас стою сбоку, и я вот прям через это окошечко хорошо вижу топочную камеру. То есть обзорность действительно очень-очень сильно увеличивается по отношению к печам со стандартным плоским стеклом. В принципе, обзорность практически как у очень дорогих моделей с радиальным стеклом. Но здесь, так как стекла прямые, если вдруг что-то когда-то произойдет, такие стекла и заменить проще. И стоят они гораздо дешевле, нежели чем модные, красивые радиальные стекла. Примерно измерим, что у нас здесь с размерами стекла. Горячо. 56,5 сантиметров диагональ лицевого стекла. Ну и здесь те же самые 50 с копейками, но оно узенькое. Ну, соответственно, прям внушительные, огромные стекла. Топочная камера печи. Ну, прям фантастика. За эти 50 с копейками 1000 рублей-то. Прям огромная топка. Дрова у нас стандартные 35 сантиметров. Здесь уже догорает, наверное, вторая или третья закладка. Тепла немерено, лицо у меня горячее, ноги горячие, пойду сейчас охлаждаться после съемки. Прям действительно огромная топочная камера. Внутри топочной камеры у нас такой материал используется как вермикулит. Что хорошего, плохого в этом материале? Ну, начнем с единственного плохого. Материал мягенький, он не очень любит механическое воздействие, то есть прям не надо по нему колотить кочергой. Хорошего, смотрите в топочную камеру. Сажу видим на стенках? Не видим. А почему? Потому что вермикулит это лучший материал для формирования высокой температуры внутри топочной камеры. Дрова сгорают чище, топочная камера выглядит чище, зольности меньше. По сути, гораздо больше плюсов, чем единственный минус. Просто надо быть аккуратным при эксплуатации печи. Из вермикулита сделаны что боковые стенки, что отбойник печи. Интересная, кстати, особенность. Вот я сейчас, наверное, ее заметил. У печи необычный отбойник. Сзади есть площадочка ровная, а потом идет скос. И поэтому, когда горит пламя, по задней стенке есть очень прикольный эффект небольшого завихрения, когда пламя бьет в заднюю верхнюю часть отбойника. Прикольно, на самом деле это даже интересно. Дальше смотрим на заднюю стенку печи. У печи есть вторичный дожик. Вот эти вот отверстия на задней стенке — это вторичный дожик дымовых газов. Нужен он для того, чтобы дожигать, скажем так, пиролизные газы, которые появляются от дров. Вот эта вот ручечка, она, собственно, отвечает за то, чтобы его открыть. Или вот сейчас я закрыл. Ладно. Кстати, ручка не нагрелась, печка работает уже 1,5 часа, ручка еще плюс-минус рука терпит. Хорошо. Воздух по задней стенке попадает в верхнюю часть топочной камеры, кислород попадает вверх, и газы, которые могли бы улететь в дымоход, поджигаются, и получается эффективность печи возрастает. Это есть как в основном в очень дорогих печах, ну и, собственно, пожалуйста, вот в бюджетном камине тоже производитель смог реализовать. Замечательно же, замечательно. Идем дальше. Над топочной дверкой видим вот такую ручку. Она действительно горячая. Если сверху горячо, здесь тоже горячо. Руками трогать, скорее всего, не буду. Для этого используем перчатки. Сейчас под рукой нету, но специальные перчатки, такие краги сварочные, можно использовать. Это ручка подачи воздуха на стекло. Внутри топки, вот здесь, есть отсекатель. Когда мы дверку откроем, его будет более детально видно. Вот через этот отсекатель воздух попадает на стекло. Из-за этого вот печка топится 1,5 часа. У нас закрыто поддувало. Периодически мы закрываем дожик, но стекло-то чистое. Вот прям все стекла, можно посмотреть, они действительно чистые. Печь недорогая, стекла чистые, тоже чудеса на самом деле. У многих недорогих печей стекла коптятся, пачкаются, при хоть малейшей регулировке прям все пачкается. А здесь прям красота, и футировка чистая, и стекло чистое. Еще раз, подача воздуха на стекло, система чистого стекла. Ну и, соответственно, основная ручка регулировки, это вот нижняя ручка на топочной камере. Это основная подача воздуха под колосник. То есть подача воздуха для основного горения печи, скажем так. Воздух попадает под чугунную колосниковую решетку, и, собственно, дрова у нас хорошо, интенсивно горят. Ну, по сути, вот сейчас
Большая температура внутри топки. Эту ручку можно закрыть, и печка работает в таком достаточно спокойном, аккуратном режиме. Дрова горят, да, тепла немерено, но дрова горят спокойно. Они спокойно горят, ничего не гудит, никуда не, как паровоз, не громыхает. По сути говоря, все спокойно, аккуратно. То есть медленное потребление дров с огромной выдачей тепла. Сейчас попробуем. Очень горячо, нужны перчатки. Откроем подачу воздуха под колосник. Стало интенсивней немного, но смотрим, у нас сейчас был еще, кстати, перекрыт шибер. Давайте его тоже откроем в полную. Вот прям нормально заиграло. Вот в таком режиме печку надо растапливать. И опять же, обращаю внимание, вот сейчас открыты все поддувала, и печь не гудит. То есть нету такой излишней дикой тяги, которая бы, скажем так, прям все выдавала в дымоход. Печь работает спокойно. Да, с закрытыми задвижками она работает совсем спокойно, с открытыми относительно спокойно. Ну, формат эксплуатации печи, соответственно, наверное, каждый выберет сам для себя. Для нашего небольшого магазина, где уже очень жарко, мы, наверное, все-таки прикроем шибер. У вас сразу так раз успокоился. Кстати, вот сейчас на задней стенке хорошо видно, как работает дожик. Вот такие язычочки пламени. О, красиво, да? Красиво? Красиво. Ать. Прикроем и получим опять аккуратное, спокойное, приятное горение. Идем дальше. Ручка у печи. Металлическая. На самом деле она вынесена за излучение от топки, но не полностью, потому что боковое стекло действительно будет все хорошо нагревать. Поэтому ручка все-таки у нас прям греется. Опять же, чтобы ее открывать, нам нужна будет крага. Идем дальше вниз и видим вот такую конструктивную особенность. Технически все это называют дровником. То есть якобы сюда у нас можно класть дрова для того, чтобы они лежали у печи, и всегда их можно было туда сверху положить и эксплуатировать. В принципе, да, можно, но аккуратно. Почему? Потому что все равно печка греется, то есть она все равно вниз может со временем нагреться, днище все равно нагреется. Дрова, во-первых, могут, когда долго лежат, пересыхают, с них появляется такая крошечка, стружечка, она может начать дымить даже при 100 градусах нагрева, поэтому не стоит прям полноценно долго там хранить дрова. Ну и плюс, не дай бог, вы там откроете дверку, какая-то искра туда попадет на сухие дрова, оно вам надо? Не надо. По сути, там 3, 4, 5 поленьев положили так чуть-чуть подсушить, в печку закинули, в идеале потом оттуда подмели, ну и вот, собственно, это нормально. Можно назвать, что это дровник. Почему нет? Ну что, мы с вами обозрели, скажем так, печь. В сухом остатке что мы получаем? Мы получаем вот такой вот интересный, недорогой отопительный камин. Что в нем действительно интересно? Ну, то есть, смотрите, в его недорогой ценовой нише, то есть еще раз, на октябрь 2024 года он стоит 54 тысячи рублей, а это действительно большая, мощная отопительная печь. И при этом у нее есть все современные регулировки, то есть и вторичный дожик, и чистое стекло, и основная регулировка горения. При этом вот 2,5 часа печь работает, выдает немеренное количество тепла, и при этом футировка чистая, стекло идеально чистое. Дрова горят достаточно спокойно, можно спокойно притушить регулировочками, и печь будет медленно отдавать много тепла, все же гореть, но достаточно все это будет выглядеть чисто и аккуратно. Маленький бонус. Мы уже протестировали эту печь, посмотрели, как она действительно регулируется, как она нагревается. Следите за видео на нашем канале, скоро это видео выйдет. Ну а далее, эта печь и многие другие есть на нашем сайте Народный камин. Ссылочка на сайт в описании под видео. Заходите, с удовольствием подберем, поможем с выбором именно для вас самой лучшей отопительной печи. А так, с вами был Вячеслав. До скорой встречи. Пока.